Сәлеметсіздер ме, құрметті балалар? Здравствуйте, уважаемые ребята! Қазақ тіліндегі дыбыс үндестігінің ерекшеліктерімен әрі қарай танысамыз. Продолжим знакомство с особенностями звукового сингармонизма казахского языка. Сөз дауысты дыбысқа немесе үнді дауыссыз дыбысқа аяқталса, қосымша ұяң не үнді дауыссыз дыбыстан басталады. Мысалы, оқушылар, қаладан, терезелер, гүлге. Если слово оканчивается на гласный звук, либо сонорный согласный звук, то аффиксы будут начинаться либо с звонкого или сонорного согласного. Например, оқушылар. Слово «оқушы» оканчивается на гласный звук «ы». По правилу к нему прибавляется окончание или суффикс, начинающийся с сонорного согласного «л». Оқушылар – учащийся. Слово «қала» окончилось на гласный звук «а». К нему также прибавляется окончание или суффикс, начинающийся с сонорного или звонкого согласного. В данном случае прибавляется окончание «дан» – «қаладан» – из города. Терезелер. Слово «терезе» оканчивается на гласный мягкий «е». Соответственно, к нему прибавляется мягкое окончание или мягкий суффикс, который будет начинаться с сонорного согласного «л». Терезелер. Окна. Слово «гуль» окончилось на сонорно-согласный «л». К нему прибавляется окончание или суффикс, начинающийся со звонкого согласного «г». Терезе-ге. Окно. Келесі. Сөз қатан, ка, қа, п дыбыстарына аяқталып, қосымша немесе келесі сөз дауысты дыбыстан басталса, сонда ка, қа, п ұяң, г, ға, б дыбыстарына айналады. Если последний звук основы глухой согласный, к, қ или п, то прибавляемый к нему к основе суффикс или окончание начинаются с гласного, глухие согласные будут озванчиваться. К на га, к на г, п на б. Мысалы, қасық, қасығы, ложка, его, ее ложка. Жидек, ягода, жидегі, его, ее ягода. Топ, группа, тобы, его, ее группа. Мектеп, школа, мектебі, его, ее школа.